Привет, друзья! Сегодня хочу поговорить о опорах двигателя Volvo D5, о стуках и вибрации по кузову. Снято сотни видео, как проверить вакуумные подушки на вакуум, но не нашел видео, где можно определить, на какой же высоте находится ваш двигатель. За позицию двигателя отвечают 3 опоры, 2 вакуумные и 1 простая. Но есть еще один элемент, по которому можно определить, правильно ли стоит ваш двигатель. Поговорим о отбойнике коробки передач. Он стоит на траверсе под ногами у водителя. Но сначала рассмотрим, что влияет на изменение позиции двигателя. Во-первых, это правая опора под шкивом. Она страдает от вибрации двигателя, на нее капает протекшее масло из-под заливной крышки или разлитое масло при замене масла. Это разъедает резину, и опора разваливается. Двигатель перекашивается, и появляется стук и вибрация по всему кузову, особенно на неровной дороге. Кронштейн бьется о траверс. Затем вырастает нагрузка на вакуумные опоры, и они или рвутся, или садятся до упора и уже тоже передают вибрацию на кузов. Особенно на поворотах, когда двигатель перекашивается в сторону и упирается в траверс. И вы уже не можете с этим мириться и едете в сервис. В сервисе, если ваши вакуумные подушки держат вакуум, их никто менять и не будет. И найдут порванную опору шкива и ее заменят. Но от этого станет только хуже, потому что поднимется правый край двигателя и тем самым опустится левый край. И вибрация может даже усилиться, потому что коробка передач ляжет на отбойник, и при тряске будет чувствоваться вибрации и удары по всему кузову. И единственный выход в этой ситуации – это замена остальных опор двигателя. Тут видны сняты обе оригинальные вакуумные опоры, и они полностью сжаты и одинаковой высоты. Это изначально высота задней опоры где-то на 1,5–2 см выше. Обе опоры так сели, что даже в тисках я их не смог больше сдавить. Это значит, что они передавали вибрацию и гул двигателя через весь кузов. Тут видно, как поднялась коробка после замены одной вакуумной опоры и потом другой. Мало кто из водителей знает, что есть отбойник коробки передач, и он может вам подсказать, на правильной ли высоте стоит ваш двигатель. Нормальная высота коробки над отбойником около 2 см. Если коробка почти лежит на нем, значит опоры подошли к концу, и их пора уже менять. В завершение могу сказать, что стуки, удары и вибрация может быть и от даже новой, но некачественной опоры коробки передач. Она должна иметь мягкий, подвижный малый сайлентблок, а не сплошную резиновую втулку. После замены нижних опор обязательно надо ослабить и снять нагрузку с верхней опоры, а затем опять ее зажать.